Всем привет, друзья! С вами Джоукман я, и играю я РМ. Ну да, штырит. Всем привет, друзья! С вами Джоукман. Как вы заметили, карта мосты, рейтинговый матч, и в руках у меня очень редкая снайперская винтовка, которая по непонятным причинам встречается достаточно редко на пабликах. Хотя сейчас ее можно взять бесплатно. Ну как бесплатно? За 9000 рублей по бонусам в бонусной программе Mail.ru. Я думаю, все знают, куда зайти, поэтому не буду цеплять ссылочку. Но все же. Винтовка очень приятная. Несмотря на ее сильный увод вниз после выстрела, она вполне способна нагибать. То есть она, по сути, стреляет как болтовка. Взорвите один из объектов противника. То есть она ранит снов при неваншоте. Бомба взята. И помимо этого, то есть у нее темп выше, чем у Милана. То есть, я не знаю, чем она так не нравится прочим людям, но лично я на самом деле очень люблю играть с данным оружием. То есть я не могу сказать, что оно плохое, я не могу сказать, что оно хорошее. Оно приятное. Что сделает медик один на Игрок конту? с бомбой убит. Ну, неважно уже. Там что, дефолт или зимний, интересно мне. Надеюсь, дефолт, которому повезло. Так, отлично, просто обожаю такие моменты. Будем играть как наш великий учитель. Как вы можете видеть. Винтовка вполне справилась с двумя пружинами. Главное играть на ней как с болтовкой, то есть включать и выключать прицел вовремя. На ней не надо играть как с каким-то другим оружием. То есть вот у меня стоит, нажимаю, держу мышку, включен прицел. Отпускаю мышку, прицел выключается. Так, остался ром. Не люблю ромбов на высоких лигах. И АПС антизомби вступает в свое дело и решает просто. Изи как-то. Изи. Раунд начался. Ну да, Бомба взята. преувеличила, конечно, 5 баллов пинга зарешал. Да, по-любому. Сейчас напишут мои хейтеры. 5 баллов пинга, ты просто рак, кривой руки, тебе повезло. Но неважно. Давайте продолжим тащить. Ну как тащить? Слегка поднагибать, вот так. Я не могу сказать, что я сейчас жутко тащу, но я не могу сказать, что я сейчас играю как рак. То есть не так, не сяк, что-то средненькое. И это средненькое может кому-то надрать зад. Этот зад надранный, который будет, надеюсь, у моих соперников, а не у моих союзников. Пока что за счет моего неимоверного скилла мы затащили первый раунд. Их осталось двое на строй. О, это все и меняет. Фраг. Надо было глушак оставить. У меня глюк или кто-то здесь есть? По звуку. Давайте-ка проверим. О, на нож его. Изи нож. Если я перебарщиваю с озвучкой, вы мне тоже напишите. Я пытаюсь сделать прикольно. А, ну, это же очевидно было. Где этот скилловик с винторезом? Я его мамку сейчас куски порву. Я забыл, что у меня за шлем. Изи АПС-ка, изи АПС-ка. Мы победили. Ну вы поняли, да. Я как Элис, я больше стреляю с пистолета, чем с винтовки. Но неважно. Раунд начался. Как вы заметили, я убрал золотую цветашку и золотой топор. Ну, просто надоело быть мажором, честно говоря. Я все-таки не мультимиллиардер. Я обычный мирный Джокер, который никого не трогает. Немножко так отстреливаю каких-то ложков. Иногда там других ложков. О, рамбы все. Я только сейчас заметил, против меня одни рамбы. Это стрёмно. Что-то они не тащат, эти рамбы. Обычно рамбы всех унижают, просто жесть. Тут какие-то неправильные рамбы. 7-0. Идем. Сейчас не сглазим. Смотри, ножки. Не заваншотим, так не заваншотим. Положим на задницу, добьем. Игрок с бомбой убит.
Нет у меня желания, честно говоря. Опа-на. Ну вы видите, да, полуавтомата валит с ног как болт. О чем я, собственно, и говорил. Так, вот с этого момента поосторожней. Такс. Опа-на. Что-то шевелилось. Да. Это как? А, это, наверное, я ему титан снял. Он у грузовика стоял у стенки. Так, ну да, флэн. Собственно. Полюбасу. Так и знал, что здесь мразь сидит, а. Вот гад. Серию мне такую испортил. Куда ты прешься, дура волосатая? Свинта... О, ясно, все, понакупали баба скинов и думают, что всех порвут. Он вообще на миникарту смотреть умеет или нет? Ой, как все плохо. Надо же. Даже аплодирую стоя, честное слово. Вы не видите, но правда. В трусах, но стоя. Раунд начался. Бомба. Ну, 9 на 1, нормально, в принципе. Нормально. Давайте продолжать, да. Тащить как господин... да. Не буду произносить это имя полностью. Как Волан-де-Морт, а то придет еще и будет перекрысивать меня. И я не смогу даже против этого ничего сделать. Я не настолько профессионал, чтобы перекрысить самого... Вы поняли, о ком я. Ну, на самом деле, он тоже не столь крысит. Он играет за счет того, что... Ах ты, титанщик. За счет того, что он слушает шаги. Да. Да что ты будешь делать? Понакупали титана. Ну, согласен. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ай, ты что делаешь, Вася? У меня вообще-то долгая сводится прицел. Убейте его! Убейте его! Игрок с бомбой убит. О, ясно я. Все бойцы противника Браво! убиты. Мы победили. А, стул упал. Браво, ребята, затащили. Уважуха вам. Ладно, все, хватит шутить. Я перебираю явно совершенно. Но зато это лайф-режим, вы понимаете, как я реагирую на КВ. Ладно, на самом деле это не так. Я вполне адекватный человек, да. Стоит воспринимать меня всерьез. Я никогда не веду себя неадекватно. Да, это было адекватно. Я не использую читы, ВХ и все прочее. Это было совершенно честное попадание в голову, которое я даже не видел. Но ладно, на самом деле я все видел. Там был такой пиксель шлема. И мы в этот пиксель шлема попали. Да. Сейчас, смотрите, сейчас будет изи просто. Сейчас так захожу. Опа, никого нет. Опа, никого нет. Подождем немножечко противника. Может, он сам к нам выйдет. Опа, минус. Все, на нож последнего, на нож. Да ёб твою маковку, так и знали, что надо стенку было прострелить пару разочков, глядишь, задел бы его. Вот почему так много этих автоматчиков. Надо у них у всех поотбирать колеса, винторезы, и давайте не будем добавлять еще новый зажим, потому что его еще не хватало. Сиди там, дура, куда пошла? Куда пошла? Сиди. Сиди. Ой, все. Ой-ой. Раунд выигран. О, Врага уничтожена. а оно умеет стрелять? Защитите Фига стратегические себе. объекты. Ладно, а теперь мы Раунд ставим начался. раком наших противников. Жокмен идет нагибать. Счет 5-0 и кукря в деле. Я просто обязан это сделать, но не сейчас. Давайте чуточку попозже. Во, вот сейчас. Вполне нормально. Блин, а что я за шлем надел говядный какой-то? Который мины подсвечивает, наверное. Потому что иначе у меня нет объяснения, почему у меня хп не регенится. Вот, я вам даже покажу после боя, что у меня... Ой, все. Я унижен. Меня унизил скилловик с винторезом. Это же пушка столь требовательная... Ой, ясно. Столь требовательная к рукам.
Али Бабай. Алик. Алик Бабай. Ты кто? Почему Алик? А почему ты женщина? Почему ты таким родился? Тебе это... Надо решить, какой ты пол выбираешь. А то будет это раздвоение личности. Так что ты уж определись, какой ты пол, Алик. Не это... Не надо так. А то спутает тебя кто-нибудь не с тем, кто ты на самом деле в этот момент. Раздвоение личности очень опасная вещь. Раунд выигран. Команда врага уничтожена. Баба Алик убил кого-то. Смотрите, он не Алик Бабай, он Алик Баба. Без обид, Алик это всего лишь черный юмор от Джоукмена. Ладно. Ладно. Да, на этом мы, наверное, закончим. Сейчас только посмотрим мои скилловые результаты. Да, даже 2 хедшота я смог поставить. 14 убийств, 4 смерти, 2 убийства в голову, 3,5 соотношения, 38% меткости. Да, Мортит, это была твоя пародия. Ладно, на этом мы заканчиваем, что-то слишком много слов, ладно. Да, ладно, все, хватит говорить слово ладно. До новых встреч, с вами был Джокман, чуть Мортит не сказал. Всем пока.